В эфире одного из украинских телеканалов представитель МВД Антон Шевченко сообщил, что среди гражданских лиц есть и один погибший. Ну а я напомню, что около двух часов дня сегодня несколько автомобилей в городе Мукачево подъехали к спортивному комплексу Антарас. Вскоре началась стрельба. По некоторым данным этот комплекс принадлежит народному депутату Михаилу Ланьо. Местные жители говорят, что они слышали стрельбу еще в нескольких районах города. И даже появилась информация о том, что была обстреляна карета скорой помощи. Комментируют случившееся уже и в правом секторе. Там признали, что окруженные в Мукачево это члены именно этой националистической организации. Но в правом секторе совсем другая версия событий. Там заявляют, что якобы бойцы правого сектора перекрыли некий канал контрабанды. И именно поэтому на них напали бандиты, связанные с депутатом Михаилом Ланьо регионалом. А члены правого сектора всего лишь защищались, они стреляли в ответ. Я отмечу, что заявления эти были сделаны в эфире украинского телеканала 112 Украина. Ведущая, что ожидаемо спросила, ну а как же сотрудники милиции, которые были на месте событий, и они говорят совсем другое. Представитель правого сектора заявил, что они тоже бандиты в милицейских погонах. В правом секторе требуют арестовать депутата Ланьо. Кроме того, наказать, я цитирую информацию, которая появилась на официальном сайте организации, наказать всех бандитов и силовиков, которые открывали огонь и тех, кто отдавал приказы. А также в правом секторе уже заявили, что по боевой тревоге поднято все военно-политическое движение. А в Фейсбуке тем временем появились сообщения о том, что правый сектор объявляет бессрочную акцию протеста возле здания президентской администрации в Киеве, которая начнется сегодня в 20.00. Коллеги. Да, Дина, будем ждать от вас новостей. Я благодарю вас. Напомню, на прямой связи была наша специальная корреспондент в Киеве Дина Иванова.